Ты у меня особенный. Когда эти слова говорят нам наши папа с мамой, мы чувствуем в этих словах теплоту и свою уникальность. Да, быть особенно талантливым и красивым – это легко и просто. Но случается так, что быть не таким, как все – это тяжкое бремя. Для подопечных нашего фонда «Жизнь с ДЦП» быть особенным значит каждый день учиться ходить, писать и даже учиться сидеть. Радоваться или расстраиваться, мечтать и верить, так же, как мы, но вместе с тем немного по-другому. В России более 670 тысяч детей имеют диагноз ДЦП, но мы редко их видим. Кто-то из них просто не может выйти из дома. Им нужен особенный уход каждый день. И чтобы они развивались, необходимо помогать им на каждом этапе их пути.